Сегодня у нас в гостях царица музыки – скрипка. Уже в 17 веке музыканты говорили о ней. Скрипка в музыке является столь необходимым инструментом, как в человеческом бытии хлеб насущный. Из тонких плашек редкой древесины, среди опилок, мастерской убогой, рождалась скрипка, стали ей осиной, дитя таланта, мастера и бога. И запах лака приторный и горький в себе таил великие секреты. У старого Антонио в каморке рождалась скрипка. Все великие композиторы мира отдавали дань скрипке. Среди них и Петр Ильич Чайковский, написавший множество замечательных произведений для этого инструмента. Одно из самых известных – струнный квартет номер один. Его популярность во многом связана со второй частью – знаменитым «Анданте кантабили», в основу которой легла старинная русская песня «Сидел Ваня на диване». Среди восторженных почитателей этого произведения был Лев Николаевич Толстой. По свидетельству современников, во время исполнения второй части квартета по щекам великого писателя катились слезы.
Поэтом звуков называли знаменитого австрийского композитора и виртуозного скрипача Фрица Креслера. В 7 лет он получил первую в своей жизни скрипку работы старинного венского мастера, обладавшую звуком нежного, мягкого тембра. «С ней я вошел в музыкальную жизнь», – вспоминал Креслер. «Я понял, что в этом маленьком инструменте, прижатом к моему бьющемуся сердцу, заключена моя судьба». Смычок, будь полон силы, будь ему послушна скрипка. Все, что дорого и мило, я доверю песне зыбкой. В скрипке громы раздаются, скрипка сердце рвет на части. Если струны не порвутся, я сыграю вам о счастье. Thank you.
Звуки скрипки – это голос любви. Ни один другой инструмент не способен передать все тончайшие оттенки этого чувства, от трепетной нежности до испепеляющей страсти. Особенно, когда звучит танго. Изысканная и утонченная среди струнных инструментов, скрипка своим выразительным пением способна передавать сокровенные мысли и чувства композитора точнее и глубже других инструментов. Я никогда не понимал искусство музыки священной, а ныне слух мой различал в ней чей-то голос сокровенный. Я полюбил в ней ту мечту и те души моей волнения, что всю былую красоту волной приносит из забвенья. Под звуки прошлое встает, и близким кажется, и ясным, то для меня мечта поет, то веет таинством прекрасным. Thank you.
Играла осень мне на скрипке, мотив пронзительный и страстный. И в золоте ее улыбки погожим стал вдруг день ненастный. Вновь стало сердце часто биться, душа поет, не умолкая. Так хочется опять влюбиться, осенней музыке внимая. Простые, умелые руки вложили в скрипичные соло живые поющие звуки, почти человеческий голос. В нем все интонации речи, и слезы, и грусть, и улыбка,
и мир восхищение шепчет: «Ваше величество, скрипка!»